Та пуля, что в тебя, та не свистит. Ее полет не видим и не слышен, и ты лежишь в объятиях земли. Все чувствуешь, но только вот не дышишь. Тебя на руки подняли друзья, так высоко еще не поднимался, и пахнут дымным порохом цветы, с которыми сегодня ты расстался. А небо над тобой, как океан. Туда незримо, тихо уплываешь, и пулю свой последний талисман, чтоб дальше не летела, забираешь. И там, у райских голубых ворот, старик взгляд на тебя пытливо бросит, ему ты пулю ту положишь на ладонь, он дверь откроет, ни о чем не спросит.